Дмитрий Снегирев, военно-политический аналитик, присоединяется к нашему эфиру. С ним мы и обсудим ситуацию на разных участках фронта. Дмитрий, приветствуем вас в эфире. Рады видеть. Добрый вечер. Спасибо за приглашение. Дмитрий, ну, ваша оценка того, что сейчас происходит, давайте так, на Покровском, на Кураховском направлениях, или, в принципе, сегодня как раз та ситуация, когда мы можем, не знаю, объединять эти все направления, которые вот мы наблюдаем именно на этом участке фронта. Да, в принципе, мы можем говорить о том, что это уже одно направление. Речь идет о том, что оккупанты пытаются, соответственно, уже на Кураховском направлении решать стратегические для себя вопросы, а именно прорыва непосредственно к Покровской агломерации, то есть выхода на административные границы Донецкой области. На данный момент на Кураховском направлении одно из дальнейших действий российских оккупационных войск, это движение в направлении населенного пункта Шевченко, а это фактически уже предместье Покровска. Следует и отметить то, что на данный момент тяжелейшие бои происходят по нескольким направлениям на Кураховском фронте. Речь идет о том, что оккупанты пытаются использовать тактику опять флангов охватов позиций вооруженных сил Украины. Но кроме этого, бои ведутся непосредственно в самом городе. Это район третьей школы и, соответственно, железнодорожная станция Роя. То, что на сегодня можем говорить... Основные усилия оккупантов направлены на установление непосредственного контроля над локациями вооруженных сил Украины. То есть пытаются по максимуму задействовать и ВКС Российской Федерации, соответственно, сухопутную компоненту в моменте блокирование логистики вооруженных сил Украины и, соответственно, создание оперативного окружения. За, по оперативным данным, опер... резервы российских оккупационных войск на данный момент зафиксированы в районе Максимильяновки. Расстояние до другого ключевого населенного пункта украинской обороны э, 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 речь идет о, соответственно, старых тернах. Это порядка трех километров. И тут следует отметить то, что оккупанты, на Кураховском направлении, кроме непосредственного решения военных задач, перешли к тактике организации искусственных техногенных катастроф. Речь идет о нанесении удара по гребле Курахавского водохранилища, которое должно, по мнению оккупантов, соответственно вызвать гидроудар, то есть затопить территории, контролируемые вооруженными силами Украины. Но Самое опасное то, что данную практику оккупанты пытаются тиражировать и на оккупированных территориях Запорожской области. Практически одновременно с ударом по водохранилища Курахова Появились сообщения российских оккупантов о якобы планах украинского военного командования по подрыву гидросооружений в Запорожской области, называлась населенный пункт Василика, причем он находится под контролем оккупантов. И самое страшное то, что параллельно с этим начали стиражироваться информации российской стороной о якобы нанесении ударов украинскими БПЛА по инфраструктурным объектам Запорожской атомной станции. То есть речь идет о комплексном характере и информационной, и политической, и военной провокации со стороны российских военнослужащих. Еще раз подчеркну, речь идет о создании техногенных катастроф на гидросооружениях и, соответственно, объектах повышенной ядерной опасности. Естественно, Дмитрий, мы можем да, предполагать и анализировать, что российский оккупант будет обвинять в этом Украину, да? Да, в первую очередь. Что, за, Именно что на за это зачастую, направлен. да, как, наверняка вот цель в этом, ну, не только, да, там ударить по определенным объектам, но еще и обвинить Украину, судя по всему. Да, именно накануне как раз это, заметьте, и накануне... Дипломатической активности наших западных партнеров речь идет о телефонном разговоре, соответственно, Шольца с Путиным. То есть, по всей видимости, Российская Федерация пыталась использовать данный факт как раз в моменте обвинения украинской стороны в нарушении правил и норм ведения боевых действий. Угу. А скажите, Дмитрий, если мы сейчас говорим о тех сообщениях, которые бывают появляются по поводу того, что противник попыта... пытается, да, пытается а, нарастить свое присутствие на юге Украины, и в частности тут, как не вспомнить, участившиеся атаки а, на запорожском направлении по самому городу Запорожье. Да, как вам видится сценарий, который, возможно, противник хотел бы реализовать там, и а, стоит ли сейчас действительно оценивать вот те позиции, которые ранее звучали по поводу того, что российская оккупационная армия может даже готовить да, какие-то наступательные операции именно масштабные в этом направлении. Ну давайте говорить о том, что риска возросла интенсивность артиллерийского огня и другие средства поражения на запорожском фронте. Речь идет соответственно о риховском направлении, малая такмачка. Кроме этого резко увеличилось количество ударов по населенным пунктам Запорожской области, которые находятся под контролем вооруженных сил Украины, в том числе, к сожалению, и Павла центру Но, на мой взгляд, подобная активность российских оккупантов имеет в первую очередь информационное и политическое значение. То есть Российская Федерация пытается показать, что она готова масштабировать боевые действия не только в Донецкой и Курской а областях Российской Федерации, ну и, соответственно, перенести театр боевых действий непосредственно за реку Днепр. То есть речь идет о, в первую очередь, информационной составляющей данной военной активности на запорожском направлении. На мой взгляд, и все сообщения, которые звучат и в российских, и, к сожалению, украинских СМИ по поводу возможных непосредственных боевых действий, а речь идет об оперативном окружении самого Запорожья, эти сценарии как минимум не отвечают действительности. У Российской Федерации нет достаточного количества оперативных резервов для проведения подобного характера наступательных мероприятий. Хорошо, Дмитрий, тогда вот продолжение, мы говорили о тех провокациях, но как вы видите ситуацию? Потому что если посмотреть в аналитических материалах, да, ну мы часто там опираемся на информацию, в частности, аналитическую справку каждодневную от Института изучения войны, у них даже есть два отдельных таких подраздела, это в отношении как раз Донецкой области, Луганской области, что это остается все-таки, да, вот уже на протяжении, на самом деле, не последних двух лет, а еще начиная с 2014 года и выход на административные границы, это остается главной целью. А вот мы вспомнили сегодня Запорожье, да, и говорим, не просто вспомнили, а говорим о Запорожье. Как вы видите, все-таки Запорожье и обстрелы Запорожья и ну, попытки там определенные на каких-то участках фронта в Запорожской области – это все-таки тоже, ну, скажем так, как цель захвата Запорожья? Либо же, ну, скажем так, это для оттягивания ресурсов? Я по самому Запорожью хочу у вас ваше мнение услышать. На мой взгляд, это именно та тактика, которая называется «тысяча порезов», то есть одновременное нанесение по нескольким направлениям с целью отвлечения резервов Генерального штаба Украины. Причем, заметьте, с информацией о возможности штурма самого Запорожья сегодня появляется информация о провокации уже на Черниговском направлении. Правильно? То есть оккупанты пытаются создать картину, по крайней мере информационную, о возможных сценариях расширения зоны боевых действий уже непосредственно и на границах Черниговской области. То есть максимальная задача оккупантов ⁇ это оттянуть резервы вооруженных сил Украины с Донецкого и Луганского направления на прикрытие возможных, по мнению россиян, прорывов как Запорожской, так и, соответственно, Черниговской области. Дмитрий, и не могу вас, знаете, как бы отпустить. Не спросил по поводу, ну, скажем так, участия северокорейских войск, да, на территории России, как мы понимаем, возможно, пока еще, но все же, да, и соответственно вот тех планов, которые Российская Федерация вынашивает по поводу, ну, скажем так, оттеснения вооруженных сил Украины с территории, в частности, и а, Курской области. На данный момент можем говорить о том, что российское наступление в Курской области фактически не имеет значительных успехов для непосредственно армии оккупантов. Речь идет о том, что силы обороны Украины демонстрируют не только успешный характер маневренной обороны, но и, соответственно, успешный характер контрнаступательных действий. В частности, оккупанты вынуждены были признать, что в районе Ольговского леса и, соответственно, в районе Плехова и Малой Латни украинские вооруженные силы провели ряд успешных контратак, которые фактически свели на нет дальнейшего продвижения российских оккупантов на данном направлении. Ну и давайте не забывать о, соответственно, разгромном для россиян характере попытки штурма вооруженных сил Украины в районе Новоивановки. Я напомню, по данным самой российской стороны, потери только личного состава это порядка 300 человек. Плюс, соответственно, тяжелейшие потери в бронетехнике. Это признает сама российская сторона. Но основное... О чем следует говорить, это на мой взгляд, это действительно планы россиян до момента инаугурации новоизбранного президента Соединенных Штатов, то есть до января 2025 года попытаться выдавить украинские войска из Курской области. Я напомню, заявления Трампа звучат о том, что демаркационная линия протяженностью 1300 километров. На это не обратили внимания, но, на мой взгляд, на этом стоит акцентировать. Дело в том, что те 100 километров, которые, ну, скажем так, не входят в территорию Украины, а речь идет о том, что... Зона боевых действий это порядка 900 километров, 300 километров это э, граница между Курской и Хер, э, Харьковской области, а вот 100 километров они проходят как раз по территории Российской Федерации. То есть фактически речь идет о том, что Путина загоняет в глухой политический угол. Если вы говорите о признании, соответственно, ну скажем так, остановке войны на момент э, территориальных, Завоевание, то тогда вам придется признать контроль вооруженных сил Украины над 600 квадратными километрами российской территории. А дело в том, что российская сторона сейчас рассматривает возможность расширения зоны присутствия вооруженных сил Украины и за счет других субъектов Российской Федерации. В первую очередь речь идет о Брянской и Белорусских областях. Дмитрий, ну, 1300 на сегодняшний день, да, километров протяженность фронта с активными боевыми столкновениями, это я сейчас опираюсь как раз на эти цифры на представителя Генерального штаба вооруженных сил Украины Дмитрия Лихового. Понятное дело, что сейчас есть сложности очень да, серьезные на отдельных участках и преимущества российских военнослужащих, оно где-то, вот как говорит Дмитрий Лиховой, оно пятикратное, да, то есть в пять раз больше этих ресурсов. Я так понимаю, что есть все-таки, говорим реально, как есть, есть угроза и потери позиций, поэтому какие-то определенные все-таки принимаются решительные э, аспекты, там передислокация и так далее. Я хочу вас спросить: я очень не люблю, когда мы привязываемся к погодным условиям, но э, война как раз и военные действия да, они прямо на сегодняшний день связаны с изменениями погодных условий. Э, Приближающиеся снегопады, приближающиеся ухудшения, да, серьезные как раз и погодных условий, и температурных показателей. Я сейчас не о тяжелой технике, я о самом характере действий. Вот 1300 километров, как сказал Лиховой, это протяженность фронта. Как вы считаете, на сегодняшний день изменение погоды приведет ли к каким-то суще... вот, существенным изменениям в тактике российских оккупантов? Да, это замедлит, соответственно, возможность продвижения российских оккупантов в моменте использования колесной гусеничной техники. Но, к сожалению, это будет иметь и негативный эффект для вооруженных сил Украины. Я объясню, о чем идет речь. Как раз подобный характер погоды резко негативно влияет на возможность массового использования беспилотных летательных аппаратов, у которых украинской стороны преимущества. Россияне сами признают тот факт, что в малом воздухе, как они называют возможность использования БПЛА украинской стороны, есть серьезные э, преимущества перед соответственно российскими оккупантами. А поэтому, ну к сожалению, это полка о двух концах. Возможно, Дмитрий, как бы товарищ Ин поможет товарищу Путину. Тут мы и говорили на, накануне буквально о новых. Новых, ну как новых, да? Сао Каксан 170 мм до 60 км, да, но ну плюс-минус в зависимости от снаряда, да? Как вам такое сотрудничество? И, возможно, каков диапазон применения, да, участок, где могут быть использованы вот эти самоходные артиллерийские установки? Ну, давайте говорить о том, что данные объективного контроля свидетельствуют о перемещении только одной установки. Да. По всей видимости, речь шла о перемещении ее в город Саратов, где, соответственно, российские военнослужащие проходили обучение на данных САУ на базе высшего военно-артиллерийского училища. Но для чего, соответственно, данные САУ производства КНДР? Контрбатарейная борьба. То есть Российская Федерация вынуждена была признать то, что уровень технической оснащенности ее армии, а именно средствами поражения, значительно отстает от украинской, которая имеет возможность наносить удары по позициям российских оккупантов с расстояния полтора-два раза превышающих аналогичные тактико-технические характеристики российского либо советского вооружения, которое на есть у оккупационной армии, это политическое поражение Российской Федерации, и информационное, и, соответственно, военное. Говорить сейчас о массовом использовании как сам, ну, по, по крайней мере, не приходится. Плюс еще есть один момент, это нестандартный калибр данной САУ, который не подходит, соответственно, российские, либо, ну, советские снаряды. Поэтому, опять-таки, речь не будет, по всей видимости, идти о массовом применении данной САУ. Дмитрий, спасибо вам за то, что присоединились к нашему эфиру и за этот анализ да, ситуации. Дмитрий Снегирев, военно-политический аналитик.